Мои подписчики, начинаем 4-ю часть. На сегодня мы натянули лески, это чтобы уровень вести блоки прямо. И сделали один ряд санузел и второй ряд комната с гардеробным. И поставили еще углы, чтобы завтра нам легче было. Вот после этого ряда мы поставили проволоку, просверлили стену, туда вогнали где-то около 5-6 сантиметров вовнутрь стены и протянули. Вот она у нас по всей длине, после этого ряда идет. И вот здесь у нас поворачивает вот так. Вот это у нас проволока. А вот здесь, где гардеробные, тоже так же. Мы там стену вот здесь просверлили, стену засунули. А вот здесь, где гардероб, вот такая связочка будет. Вот видите, и она вот между стен соединяется. Вот здесь тоже так же гардеробный. Просверлили, воткнули в стену и блок поставили. Все. Уложили 2 ряда блоки в комнате и гардеробные. А в санузле 1 ряд положили и поставили углы на завтра, чтобы у нас было. Перегородку. Комнату кухни 2 ряда сделали, гардеробный и в санузле тоже 2 ряда подняли и углы приготовили на следующий день. Сегодня сделали 2 ряда еще в комнате, 7-8 ряд и оставили отверстие для швеллеров, которые мы будем пускать для 2-го уровня. И здесь в санузле тоже 5-6 ряд сделали. Здесь уже можно после 6-го ряда проволоку запускать. Вот швеллеры сюда положили, убрали в сторонку. Вот. И гардеробы тоже 7-8 ряд. Вот мы начинаем последний ряд класть стену. У нас там проем 18 сантиметров, но там надо блоки по 15 сантиметров врезать. Для этого, если вы будете болгаркой пилить блоки, вся пыль и дышать невозможно. Если вы приобретете вот такой станок, плиткорез называется, его с этим же можно также, крышки, если вот верхний снять, можно и блоки резать. Если вы циркулярный диск поставите, можно даже с ним и доски пилить. Вот смотрите, я поставил метку на 15 сантиметров, и вот как я сейчас буду резать. Вот у нас блоки. Берем блок и начинаем резать. Вот мы с 2 сторон блок отрезали, и никакой пылинки нет. И берете молоток кладочный и аккуратно его, и все. И блок у вас остается нужный размер, целенький. Вот такие дела. И вот берем его и сюда кладем. И мы сделаем полнотелый и заливаем раствор. Кому понравился ролик, ставьте лайки, ждите следующий час.